Представьтесь, пожалуйста. Я Захарова Любовь Анатольевна, проживающая в село Исула и Синоватке район города Донецка, район аэропорта. 26 апреля прилетели вертолеты ИСУ и начали бомбить аэропорт. После того бомбежки не, не прекращаются с района Писок, Тоненького, Водиного. Мы все время там жили. У нас побили все. Разбили хозпостройки сначала мы еще жили, побили всю живность, убили собак. У нас были две прекрасные овчарки. В конце концов разбили дом. Я всю жизнь проработала на Украину. Я платила все налоги. А пришла украинская армия и меня разбила. Они убивают и сейчас. Мои дети живут на Октябрьском. И сейчас обстреливают веселые Октябрьские. Помогите, пожалуйста, накажите их.